Сейчас будет обещанный тю-тю. Это наш спонтанный дуэт, который родился очень давно. Начинался он с народных песен, вырос потом в авторское. И, в общем, мы начали экспериментировать и петь совершенно нетипичные нам песни. Я больше в этом проекте склоняюсь в социальное, а Юля, наоборот, в лирическое. Лирика драматическая. Как же без этого? Пусть меняются люди, будем несмотря ни на что. Жить, впрочем, можно петь, если не интересно врать. Я живу во имя смерти, может быть. Все равно одна судьба, всем умирать. Нам же так как не было войны, нам же так как не было войны, нам же так как не было войны. Продолжать разговор. Впрочем, можно петь, если не интересно ждать. Ждать, когда весна распустит свои сны. И пойдет, и пойдет, и пойдет, и пойдет, и пойдет погулять. Солнце светит сюда. Согревает наши души. Все в том, что кто-то ждет надежды.